Дружище, привет. Откуда будете? Я с Урала. Что вы делали? Урал, говорю. А, из Урала. Все, понял, понял. Я из Краматорска, Донецкая область. Это за наших или за ваших? Ну, был бы я предателем, я бы говорил за Россию. А так как я родился в Украине, Живу в Украине, понятное дело, что я за Украину. Это как мой дед во времена Советского Союза. Родился в Советском Союзе, помогал и воевал за Советский Союз. Он не предавал советскую родину, не переходил на сторону нации ни в коем случае. Так же самое я. За Украину. Чего у вас сейчас происходит? Скажи, расскажи хоть, интересно. На линии фронта вы имеете в виду? Ну, где вы сейчас находитесь хотя бы? Город Краматорск, Донецкая область, 80 километров от города Донецк и 40 километров от линии боевых действий. Ну, ты сейчас на российской стороне уже находишься? Не, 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 я же говорю, в Украине, подконтрольная Украине территория. В Украине? Ну, это тебя в армию еще не забирают? Вот мне даже, смотрите, повестка не приходила, а двоим моим друзьям пришла. Одному пришла в марте 22 -го года повестка, по сегодняшний день его, кстати, не вызвали в военкомат, ну, в плане не забрали на войну, а второму пришла, если не ошибаюсь, тоже в марте и в августе этого же года забрали, сейчас воюет. То есть это по-разному повестки приходит. Это не так, что бак и все население пошло воевать. Ну, типа, куда? Сколько миллионов взять на войну? Это, типа, нужны очень большущие ресурсы. Ну, вы как считаете, это что, идет война или все-таки какая-то спецоперация? Ребята, которые на фронте, говорят, что это война. А ваша власть объявила вот эту обсерванную специальную, потому что по Уголовному кодексу Российской Федерации 353 УК РФ планирование, подготовка или развязывание или ведение агрессивной войны Решение, э, Бог мой, срок на 20 лет. То есть, если ваши вашей власти официально объявят войну какому-то государству по Уголовному кодексу того человека, который э, объявил войну, должны у вас засудить на 20 лет. Так гласит у КРФ. Ну, понятно. А ты смотри, в 2014 году у вас таких законов не было? Э, каких законов? В 2014 году, когда Донбасс... Э -э... Я из Донбасса. Я же говорю, Донецкая область, город Краматорск. Ты сейчас ты, ты, ты на, ты на другой стороне находишься? В 2014 году мой город был 4, 3 месяца под оккупацией вашей армии. А, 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 а почему получилось так, что... ВСУ зашли в город и освободили нас, выгнали вашу армию. Некоторые попали а -а -а. в... Вон, видишь как это? Ты сейчас по-другому стал думать, да? Думаю так, как и раньше. Российские гибридные силы вошли на территорию Украины. Против них наша власть начала антитеррористическую операцию, которая делась... Официально с 2014 -го по 2018 год 2018 закончилась, но активные боевые действия длились около года. Да, ровно год они длились. После чего 7 лет были просто локальные иногда какие-то перестрелки и э, ракетные обстрелы. Все. Ну ладно, я это понял тебе. Сейчас ты что думаешь? Думаю, что украинскому народу нужно помогать армии, чтобы армия продолжала вот этих российских, чтобы война закончилась, потому что россияне не хотят забирать своих родственников, мужей, братьев, родителей, отцов да, э, с войны они молчат. А нам украинцам что остается делать? Нам мы же хотим закончить войну, хотим. У нас люди остались на территории, которая сейчас под контролем России, остались, их нужно освобождать. Подожди, россияне кого не хотят забирать? Своих э, военнослужащих, родственников своих, братьев своих, мужей, сыновей, отцов. Откуда, откуда, откуда забирать их надо? Из Украины, где сейчас ваши войска находятся. Так это Украина, так подожди, Ты сейчас, откуда они должны их забрать, когда, если это Украина, то ваша? Я говорю, россияне, граждане Российской Федерации, должны забрать свое войско из Украины, чтобы эта война закончилась. Не будет а ваших, не будет вашей армии у нас в Украине, не будет войны. Это логично. Да, я понял, понял. Я понял тебя. Вот я хочу, чтобы война закончилась. Вот я вот захожу в чат рулетку пытаюсь общаться с россиянами, типа им задаю вопрос, почему вы воюете, они не отвечают, потому что так сказали по телевизоре. Ну, это глупо, ну, типа, мы, мы не хотим воевать, ну, типа, не хотим, точнее, войны, да, и, в принципе, воевать, но мы вынуждены Давай защищать Родину. Перебью, перебью тебя, подожди. Да, 14 год. Что 14 год? Начало, что было-то? 14 году. У вас связь пропала, повторите еще раз, потому что у вас пропадает связь. 2014 году что началось? Вторая российской армии на территории Украины. Нет, подожди. Чья армия-то пошла на Луганство? Российская. Да ты что, откуда ты взял, ты не пойму. Ну как это? А обмен военнопленными. Костромские десантники, нет, которые нет, Нет, болен. нет, нет. Нет. Ты сам-то подумай. Украинская армия начала захват территории Луганска, хотела обойти и взять в кольцо, чтобы там кто был против Майдана, чтобы не вякали. Правильно, нет? Как это украинская армия может начать захват своих территорий? Это же украинские территории, это глупость. Антитеррористическая операция началась против армии Российской Федерации. Подожди! Я тебе говорю, украинская армия начала в 2014 году захват территории Луганска. Луганск это Украина, а как украинская армия может начать захват своей территории? я понимаю, это я понимаю, Украина. Я понимаю. Они начали свой народ уничтожить. Зачем вы врете? Ну я здесь живу. Зачем вы сейчас говорите телевизором? Что вы посмотрели? Скопию. Нет. Я там был, я знаю. У вас нету... Что у меня мозг... Дома нету туалета. Я, я у вас дома был, у вас нету туалета дома. Ну, так у меня и умывальника нету. Боюсь, Видите, ты вот я это точно знаю, потому что я там был и я это видел. А вы у нас в Украине не были. Это тупое Но... утверждение, говорить, что ты украинская армия начала захватывать свои города. Это глупость. Ну, ну не нужно нести вот этот бред из это чего? Ой. Что? Мальчик! Или не хочешь просто признавать? Дедушка, смотрите, пытаюсь вам донести. Нас освободила наша армия, после того, как к нам в город пришла российская армия. Буряки Кадыр. Нет, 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 нет. В четырнадцатом году, после Майдана, когда были несогласные с Майданом Луганск и Днепропетровск, э, Донецкая область. Я войска я из Донецкой области. войска Украины, армии и нац-батальоны решили усмирить силой, не, которые не, не захотели голосовать, против которой голосовали Майдана. Ты со мной согласен или нет? Не согласен, я с вами. Мама, не согласен? У вас уже историю переписали? Я из Донецкой области. Я был за то, чтобы войска освободили наш город, потому, -то, потому что наш город был под оккупацией российской какой армии. Какой город? Гор какой город? Город Краматорск. Ты, ты подожди, ты это... Я говорю, четырнадцатый год. В четырнадцатом году... В 14 году Я мой был... город... В четырнадцатом году сколько тебе было лет? Девятнадцать лет. Сынок? Девятнадцать лет. Сколько? 19. В четырнадцатом году тебя. мой город был оккупирован три месяца. Он был под контролем российской армии. У нас ездили танки, ну, БТА... Вы сидите на Сурале и пытаетесь мне доказать, что у меня происходило да, ты дома. Ты? Это глупость. Но а ты глупости куку -ку говоришь, ты не пойму. Я вам говорю, что к нам приехала российская армия, нас освобождали. Но мы же это видели на глазах. В каком году, в каком году приехала армия в российская, скажи? В 2014 году, 20 -го февраля. Да, У вас была республика Украина. 20, -го... 20, -го... 20 -го февраля. Вот сам 20 февраля 2014 года. Кто сказал так? Шойгу, министр обороны Российской Федерации. Ты чё? Вот ты... Смотрите, я вам отвечу. Когда Российская Федерация заходила на территорию Автономной Республики Крым, Шойгу нескольким сотням военнослужащим дал награду. Это медаль за возвращение Крыма. И там дата стоит 20... Дата стоит 20... Это было в 14 м году! Дата стоит 20 февраля, то есть официально в актах... Вы против Украины проявили 20 февраля 2014 года, когда ваши военнослужащие перешли государственную границу. Точнее, перелетелись. Через... Крым! Крым! Был захвачен после вашего Майдана. Вот успокойся! А вы захватили Крым? Не захватили! Жители Крыма сказали: нам, украинская власть, не нужна, блядь! Вы же сказали, что Кремль был захвачен. Зачем вы врете? Ты... Пол нет. Вы же сказали, что... Я бы пол... Все один. Я... Де тупо, короче, це, ну, де сказав правду, але це, вирішив, короче, скіпнутись, тому що правда, досить була неприємна. З, здав здав ту по Путіна і всю контору тільки що це капець. Привет, давно я не видел, кстати. Люблю, когда россияне меня помнят. Пацан, ти такі віщі цікаві розповідав. О чем мы с тобой в прошлый раз общались? Там рассказывал, что сейчас все все победят, как бы полгода назад. Ну, что-то никто никого не победил. Полгода назад квалификация российской армии продолжается. Ничего не изменяется. ВСУ продолжают денацировать вашу армию российскую. Я понял. Что ты думаешь ты, по поводу наступления, вот этого контрнаступления летнего? Ну, тут наступление, так как и российское наступление, не удалось. Потому что одна сторона и другая окопалась. Вот. Но если Украина прекратила где-то там наступать и удерживает свои позиции, Россия продолжает бросать. Видосик сегодня классненький э, опубликовали ВСУ на двух квадратных километрах. Купинское направление, это Харковская область. 40 единиц разбитой российской техники. Прикинь. 40 единиц это лишь 2 квадратных километра. Это вообще твоя неинтересно. Послушай, что ты думаешь по поводу поддержки? Будут поддерживать, бабки выделять или нет? Не переживай, продолжают выделять нам деньги, потому что же выделяет не только Америка, выделяет и другие страны. Они будут продолжать давать нам хаймерсы, боеприпасы, далеко бойное оружие. Будут дальше давать, потому что это оружие делает самое главное. Послушай, ты слышишь меня? Включил звук обратно? Я не люблю, когда меня перебивают. Если ты задал вопрос, научись выслушать. Не нужно перебивать сразу. Даю вопрос уточняющий. Кто выделяет деньги? Какие страны? Интересно. 15 минут назад Нидерланды выделили там несколько сотен миллионов долларов на дополнительные боеприпасы, бронеавтомобили и так далее. Это 15 минут назад можно за честь зайти посмотреть, потому что я не посмотрел, какую именно технику они там выделили. Это Германия несколько дней назад выделила, Литва, Латвия, Эстония выделила э, неделю назад. Кто еще? Франция выделила, поляки, кстати, выделили 10 дней назад. Вот так вот систематично ВСУ говорят, нам нужно вот это и вот это, вот, да, нам нужны, нужны поставки, закупаем. И они нам привозят, вследствие чего продолжается военная помощь. Как бы вы, россияне, не хотели, но вот эта западная техника, западное вооружения будет у них армию. Ты можешь назвать конкретные цифры, кто кроме Фра Германии что-то выделил? Вот кроме Германии это все лапша. Смотри, если нам дает Литва, смотри, даже <laughs> возьмем по-другому. Если нам дает Литва, например, тысячу ударных дронов, да, ударных дронов, коммуникации, с этой тысячи эффективность лишь 30%, то это лишь означает, что 300 единиц, или военной техники, или ваших То есть, ничего, чего я с тобой могу согласиться? Если нам дают тысячу ударных дронов и эффективность 30%, со 100% это мало. Но все-таки, чем больше будут давать, чем, тем больше мы будем ты можешь сказать, что такое ударный дрон? Да, это дрон Камикадзе, который летит в одну сторону. Раньше, во время Второй мировой войны, когда Перл-Харбор бомбили, да, когда японцы э, садились, на, их, кстати, их так и назвали, Камикадзе, то в те времена они просто, ну, с собой летели вперед, и сейчас без человека. Маленький дрончик летит, и ваших... Я, кстати, смотри, Посоветую тебе зайти ко мне в телеграм-канал. Вот. Э, под видео я ссылку оставлю. И там есть очень классное видео. Видео от нашей разведки, где один дрон снимает, а другой вокруг танка вот так вот летал, летал за вашим... Спрашиваю, как ты прокомментируешь Окопные рэп, о котором говорят ВСУшники, которые появились со стороны России. Они говорят о массовом производстве данного окопного рэпа. Полностью с тобой согласен, с обеих сторон сейчас есть окопные рэпы. Они везде есть. Как с вашей стороны, так и с нашей стороны. Полностью согласен, но есть одна большущая разница. Когда выпускают в серию рэпы, вот, их выпускают серийно. А если какой-то дрон производится также серийно, но усовершенствуется, то дополнительно они ищут выход, как обойти раб или как уменьшить его зону действия. И те же самые ваши военкоры говорят о том, что есть рабы, но есть проблема. Дроны научились их обходить. Это, это как видео есть. Смотри, также видео есть, где ваши ребятка сидели, эти, артиллеристы, да, артиллеристы сидели, с установкой раб. Один дрон летал над ними, а другой удар, ударный дрон их. Как ты прокомментируешь, как они могут обходить, если окопный рэп блокирует канал связи? Их всего пять. Вы придумаете новый канал связи? Смотри, откройте еще раз маленькую тайну. Но технологии на месте не стоят. Они все время развиваются. Если два года назад ни один человек не знал, что такое ударный дрон и что такое РЭП, то спустя два года придумали ударные дроны. И чтобы противостоять ударным дронам, придумали РЭП. Но чтобы обходить РЭП, придумают дополнительные какие-то функции и технологии. Вот. Технологии развиваются. Если вы чего-то не знаете, это наоборот хорошо. Послушай, что значит придумали ударный дрон? К дрону прикрутили грань. вот Придумали это, ты считаешь? Это вот я тебе говорю ударный дрон, а не вот этот дрон, который берем DJI Mavic, летим, сбрасываем. Гр... Это не ударный дрон. Ударный дрон это дрон, который не возвращается с задания. Вот. Раньше, раньше, год назад, да, серийно закупали вот эти Mavic, их перепрограммировали и сбрасывали гранаты. Сейчас я тебе говорю о серийном серийной разработке этих ударных дронов. Это маленький дрон, который стоит там плюс-минус 200 баксов. Он летит и полностью уничтожает какую-то технику. Еще раз спрашиваю, я понял, что кто-то додумался к дрону привязать гер... но уже до того как вы додумались к дрону привязать гер... было придумано пять каналов связи. Больше не придумано. Они сейчас блокируются на пяти частотах. Других частот mm -hmm. не существует. Еще раз повторю: не надо выключать звук и пытаться yeah. проговаривать одно и то же, канал новой связи придумают или нет? Повторюсь тебе еще раз, есть 5 каналов, как ты говоришь, есть возможность эти каналы обойти. Вот. Если ты в это не веришь, тогда возьми просто следующее. Открываешь любой э, канал ВСУшный и смотришь, как ваши рабы в окопах работают. Ребятка залетают в и Вот так вот. Если ты будешь утверждать, что ваша рэп победила... Тогда я не пойму, как это дроны, которые запускают ВСУ, залетают прямо в окопы. Тогда это, я думаю, не знаю, это графика какая-то. Включил звук? Молодец, да? Ты каждый раз для записи, для канала выключаешь людям запись, да, или как? Ни в коем случае. Смотри, я могу сейчас включить тебе звук и буду говорить, но от тебя будет идти Может, даже сейчас послушать, очень плохое качество соединения. И это называется, знаешь... Это называется, как обойти технологию. Один человек по другой стороне сидит и что-то пытается там доказать. Вот когда ему говорит, что есть такая проблема и эту проблему можно обойти, он в это не верит, пока он сам это не услышит или не увидит. Сейчас ты это услышал. Вот, как я обхожу эту проблему. Тебе осталось лишь увидеть, как в СУ обходят ваши рабы в окопах и все. Я не говорил, что они есть. Я задал тебе вопрос, если ты меня внимательно слушал, о том, что это сейчас начинает появляться на фронте. Если ты был бы в курсе, как обойти эту проблему, и не просто здесь зачитывал бы свои просто монологи, ты бы знал, что для этого нужно прописать машинное зрение, и автоматическую наводку. Но так как ты и ничего в этом не шаришь, и только зачитываешь все, ты вот, ну, между тех людей, которые смотрят твои блоги, если честно. Жанка, давай що остальне. Ви... Давай, удачі. Все, ти об і обіжав. <с>? Про що потрібно в принципі сказати? Коли росіяни стверджують, що вже все пропало, вже нічого нету, і ти з ними починаєш говорити і стверджуєш, що є ось так, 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 і так і так. То все одразу. От він тільки вже пробував там, типа завершити розмову тим, що е, маються бути дрони з автоматичним наведенням там та ударом. Ну, є такі дрони.